за шум? Нога! Надеюсь, он ничего не заметит. Ага! Попалась! А что за черт? Надеюсь, он ничего не заметит. Никто не заметит. А он откуда идет? Я не понял. Ребята, напишите в комментариях, сейчас это будет. Наверное, от этого. Долбаный компрессор. Куда? Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Ага! Попалась! Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Попалась! Он хотел поиграть в первую главу, но он манал. Больше, чем я думал. А? Говна. Так, погоди-ка. Дука. Что-то здесь не так. В своем колпаке бардак. Так, фикс с него. Он не так круто учил физику или русскому, потому что он шел в узбекскую школу, но он хотел посмотреть рекламу, чтобы все было полегче, потому что я манал.